Клуб, наверное, молодой. Команду молодой трудно а, назвать, когда есть опытные игроки, которые уже играли подобные финалы. Да, конечно, было э, нелегко. Э, я думаю, что, э, наверное, эта победа была заложена у Динамо в начале чемпионата, когда они сформировали свой состав. Все-таки мы у себя дома э, сломили э, эту команду, смогли выиграть, а здесь... Не удалось. И не удалось показать своей игры. Очень-очень-очень, видимо, много стояло на кону, что у нас совершенно не пошел бросок. Не отыграли совершенно, скажем так, для нас нападение 60 очков это не, не естественно или как точнее выразиться даже не могу. Может быть, отсюда все и присалось. Мы надеемся, что наш президент не дрогнет, и мы на следующий год сформируем хороший состав, и будем идти к победе целенаправленно уже в следующем сезоне. чувство усталости, но ну, приятной радости. Все-таки второй раз подряд тяжело дается это защитить титул. Очень рад, потому что очень переживал. Тяжелая была игра там. Думал, что мы там выиграем. Но, тем не менее, девочки меня поддержали. Очень благодарен. Мы чемпионы. Как бы все благодаря команде, тренеру. Спасибо большое. Без них было бы это нереально. Было. Поздравляю нашу команду с победой, с чемпионцем. Это было очень сложно. Спасибо болельщикам, которые пришли нас поддержать. Спасибо вам огромное. Мы чувствовали вашу поддержку. Я очень благодарна всем. Сезон супер. Ура!